книжка. Что вы хотели? Мы с Наташей поссорились. человек, сколько я вас уже предупреждала. Номер автор читательская книжка. И в этом я думаю, это книга в художественном отделе. Это не книга, это настоящая трагедия. Какая трагедия? Вы куда пришли? В библиотеку. Вы библиотека? Ну да. И тогда мне к вам. человек, был. Зачем? Я уже у них был. И что? Они послали меня к вам. Это библиотека. Я понимаю. Я библиотека. И это я понимаю. Я выдаю книги. Я понимаю, но она теперь совсем не хочет со мной разговаривать. Как с вами можно разговаривать, если вы даже мне не можете объяснить, при чем здесь я? Как при чем? А вдруг она, она совсем порвала со мной? Если порвала, заклеить. Если не заклеить со склеить степлером? Или штраф? Или обксерить? Или и штраф? Не надо ее ксерить. Молодой человек, что вы от меня хотите? Я библиотекарь, а не лучший друг. Вы читаете мои мысли. Как я могу вам помочь? Вы что, вообще уже? Да, знаете, друзья все заняты. У них свои проблемы. Прав проблем полно. Поговорите с ней. Ее зовут Наташа Букина из 10 класса. Я не буду разговаривать. Нас этому не учили. Да не бойтесь вы так. Не бойтесь. У вас все получится. Молодой человек, вы что, что я плохого сделала? Поговорите с ней завтра. Я больше не могу ждать. Я вас сейчас ударю. после какого урока? Как? закончится? Они выходить начнут. Вы ее сразу узнаете. Она такая, такая необыкновенная. Ск... Скажите, Толя, С... Толя, прощения просит. Скажите, а, скажите, правда? Скажу, только идите отсюда. Ушла. Расписание, урок и вон отсюда.